в этой фотозоне все ребята, все девчата, они прям мечтают сфотографироваться. Здесь зажгли уже тыквы, уже священный огонь горит в тыквах и отпугивает злых духов. Очередь стоит для того, чтобы сфотографироваться. Кто с топором, кто с чем. Очень красиво антураж, очень красиво все придумано, девчата. Вообще, этот праздник, сейчас мы посмотрим, какие красивые у нас тут тыквы. Вот. Какие красивые тыквы сделали девчонки. Все, я ухожу. Вот очередь стоит для того, чтобы сфотографироваться. Еще расскажу немного об этом празднике. Вообще он идет от древних кельтов. Это когда священный огонь зажигался в этот праздник, и каждый человек в своем доме, он гасил в домашнем своем очаге огонь и приходил на гору, где священный костер горел. Вот сейчас мы с вами тоже посидим немножко у камина. Пусть будет это наш как раз священный огонь. И этот священный огонь, когда догорал, приносили в жертву животные, задабривая злых духов. И когда он догорал, всем дарились угли от этого священного костра. И эти угли, уже освященные, люди приносили в свои жилища и разжигали уже в своих домах, в своих очагах уже новый огонь. Это символ Нового года, праздника, поэтому его праздновали на самом деле. Например, в Европе этот праздник очень почитаем. И сейчас он является чуть ли не вторым праздником после Рождества. Здесь точно так же переодеваются, наряжаются. И точно так же приносят подарки, радуются и встречают этот день. Вот и мы с вами сегодня будем встречать этот день. Замечательный огонь. От камина идет тепло. Это так приятно. А гости все подходят. И их наряды все интереснее и интереснее. Отпугнем сегодня злых духов и притянем только добрых. С вами была Наталья Шадельна. Смотрите наши следующие видео.